Нету девок, да? Козы драные. На себя работают. На себя работают. Заразы. Да, Соболь? Где девки? Куда они вы вот мотанули? Лайм еще получит, придет. Коза. Кто ж так делает-то? Никто так не делает. Да, Соболь? Скажи, кто так делает? Ты терялся, ты знаешь, а эти знают, что я им постелю. Ну, кроме тайны. Обычно мамка ихняя. Ада. И лайма. Хан дома. А девки на утро. Вон около березы постелю. Пусть там тусуется, блин. До утра. Вот вам. Вот лайма пришла. Ты молодец. Я хотел тебя уже ругать. Ты пришла, я покричал, ты пришла. Ты где была-то? Клещ, дай сниму клеща. Молодец. А это где? Стерва маленькая. А, лаймусь. Дай еще клещ. Клеща полно. Ну там клещ. Зараза. Ну я вот видишь, как хорошо побрызгал. Так, ты у меня лазила. Это ты здесь лазила. Так ты сухая. Ты на болоте не была. Так, ну мы можем сделать ход конем. Да, моя девочка. Ты, я знаю, что ты придешь. Соболь утятник знает это болото, что на утку. Так. Ходить 3 километра сейчас туда до дач, возле дач поорать, крутануться, нюхает, слушает, молодец. Тайна. Мои хорошие работяги. Ты где? Все, лес не вышел. Весь все прошерстило. Васька, ты живой наш, Ваймусь. Он тогда тебе здесь, он там сильно разрезал табачину. Соболю-то ляжку достал в левую. Чисто проткнул. Так, ждем тайну, она... Дурында должна, по идее, прийти. Вообще страха нет у собаки. Ну вот, ничто ее не учит, а? Тайна! Иди, сестра-то, поймусь. А? Что ты мне жопу свою подставляешь? Ты молодец, я позвал, ты пришла, ты где-то была в лесу. Так-а. Даже тот лес добивает. Валина. Сейчас я вам по косточке дам. Сейчас мама там что-то положила. Сейчас все. Заслужили.
Раз вы дома, двое хороших. Вот тут. Сейчас. Идите. Только дам по чуть, то вы опять не будете есть. Давай. Да. Ешь. Не спешите. Спешат они. Чип и Дейл, блин. Спешат на помощь. Кушайте, грызите. Татьяну Юрьевну ждем. Должна она все-таки отдуплиться. Я исчинилась же. И терялась. Ну никак не исправить характер. Ну что за натура? Это не характер, это натура такая. Работаем до последнего. Во все тяжкие пускаемся. Оп! Оп! Кушай, кушай. Лайма грызет, и ты кушай. Все, ждем тайну.